Человек не выбирает эпоху, в которой ему суждено жить, но он определяет свой путь. Этот фильм о знаменитом кыргызстанце, который всегда был верен своим словам, своим идеям и родной земле. Мне его домашний и московский телефон дал академик Шаршиданиев. Он сказал, он сидит в Москве в квартире академика Самарского. Он был знаменитый математик. Я позвонил, получилось. Единственное, я тогда выступил против. Для Кыргызстана дуплат парламент не приемлем. В наше время было очень бурно, очень дискуссий. Иногда переживаю за то, что со свободой слова, с демократией, вообще свободой мысли, иногда у нас перевернули наш рейтинг в мировом масштабе, даже в региональном. В последнее время насколько спал. Пожалуй, никогда не был романтиком, поскольку жизнь у меня сложилась достаточно драматически. Отца я потерял 2 года, матери 3. Это много невзгод испытал. Ну, раз Бакиев оказался таким недостойным, они просили меня быть главой этого рода. Я согласился по одной главной причине. У кыргызов всегда род, племя высоко ценится. Вы занимали руководящие посты в первом, во втором созыве Джугурку Кенеша. Здесь мы находимся, опять же, не случайно, потому что изначально Джугурку Кенеш находился в данном здании, сейчас здесь уже находится МИД и Министерство экономики. Что было самым сложным в те периоды, в первом созыве, во втором созыве? Екатерина, когда мы избирались депутатами, это был 1090 год. Тогда это было 12 созыв Джугурку Кенеша Кыргызской ССР, при СССР. А потом, когда мы стали независимыми, тогда уже прошли новые выборы, уже первый созыв, второй созыв. Я как бы 3 созыва был депутатом впервые в 90-м году, когда в условиях СССР состоялись первые более-менее свободные демократические выборы, альтернативы. А раньше же только по списку один человек сразу. Я среди тех, кто стремился к демократии, к суверенитету, оказался я. И первая сессия того так называемого легендарного Джугурку Кенеша или парламент состоялась здесь. Раньше Джугурку Кенеш здесь. Да. Тогда было 350 депутатов. Как вы помещались? Да. А там был огромный зал впервые. Кстати, я впервые туда попал в 1989 году, когда приняли закон о государственном языке. А я был
руководителем рабочей группы по разработке данного закона. И сидели, очень бурной обстановке приняли. А в качестве депутата тоже первая сессия оказалась достаточно бурной, спорной. Дело касалось президентства. До нас, мы тогда где-то 8 апреля начали первую сессию. До нас в Узбекистане и Казахстане, они чуть раньше собрались на сессию, избрали президентов своих, Назарбаева и Каримова. А у нас тоже была попытка, среди 4-5 депутатов и я был. Тогда я молодой, мне 37 лет. Вот Текебаев, Хазат Ахматов, Марбазиев, Джамин Акимали, вот это мы где-то человек 5 был наиболее активным. Но остальные, так называемое большинство, они в основном избраны по партийному списку. И тогда мы тоже поставили вопрос о введении поста президента и избрать своего президента. Абсалат Масалевич, он был первый секретарь Компартии, и, следовательно, он стал сразу же председателем Джогорку Кенеш. Он категорически был против, говорит, что же это такое, весь 16 президентов, что ли? Нет, так не пойдет. Я против, говорит. И большинство коммунистов его поддержало. Поэтому такова судьба, что через полгода осенью, тогда мы уже перешли в Белый дом. В октябре они тоже согласились насчет введения поста президента. И были выборы президента. Когда он хотел стать тоже президентом, но его соратники, его коллеги по Компартии, вот Апаз Джумалов сам выдвинул Масалиева на пост президента. А следующий день его выдвигают другие, он уперся, не отказался, видите. И еще один секретарь СК Амамбаев. В итоге, когда 3 партийных босса соперничают за президентство, естественно, никто их не прошел, и поэтому были новые выборы. И Акаев тогда был в Москве, а у нас была тогда образована депутатская демократическая группа за гражданское обновление, гражданский мир. Согласие. А мы 114 депутатов из 350. Вот такую демократическую группу. Я был одним из руководителей этой группы. Хотели Айтматова, а он отказался. Потом другие хотели Аманбаева. И некоторые из нас, в том числе я, хотели Акаева поставить. Он все-таки человек новой формации, человек ученый. Он не был завязан в каких-то сомнительных делах или бюрократических. Внушал доверие, да? Да, да. И я из квартиры позвонил небо домой, мне его домашний и московский телефон дал академик Шаршиналиев. Он сказал, он сидит в Москве в квартире академика Самарского, он был знаменитый математик. Я позвонил, получилось, я говорю, так. Он немножко колебался, но я сказал, давайте, мы вас поддержим. Да, удивился и колебался чуть-чуть. А потом я настаивал, давайте, приезжайте, летите. А он, в конце концов, согласился и прилетел в следующий день. И в итоге среди 6 других кандидатов он набрал наибольшее число голосов. На втором месте был Исанов покойный, тоже был замечательный человек. Но выиграл Акаев.
Так что я был в числе тех, кто стоял у истоков демократических преобразований в Кыргызстане. И потом он, безусловно, собрал вокруг себя демократически настроенных людей. И из старой гвардии тоже он включил. Надо исходить из того, какой материал имеется человеческий. И скоро Дарсен Исановича он сделал премьер-министром. Меня избрали министром печати и информации в первом. Так началась моя политическая биография. А через год меня опять Георгий Князь поддержал, и я избран был вице-премьер-министром. Тогда нас было только двое. Премьер-министр Турсунбек Ченгышев, а Кузнецов, он занимавший вопросами экономики, он был первым, и я второй вице-премьер по общественной сфере социальной. То есть, и я год с лишним сидел в том Белом доме, а потом меня выдвинули губернатором Ошской области, а он хорошо знает, тогда Ошская область почти половину Кыргызстана составляла, и Баткенская область была в составе Ошской области. Ну, я 1,5 года работал, но у меня возникло несогласие с Акаем, когда он хотел создать двухпалатный парламент досрочно, даже при участии Назарбаева, Бакай. На Исыкуле нас собрали губернаторов Кокджаика, а тогда они же были куда Назарбаев и Акай. Он тоже участвовал. Единственный, я тогда выступил против. Для Кыргызстана двухпалатный парламент неприемлем в силу ряда причин. Прежде всего, это маленькая территория, маленькая республика, население немного, а двухпалатный парламент обычно имеет место в федеральных больших государствах. И потом, я так сказал, мы бедная страна, сейчас он не может даже народ нормально кормить. Нет у нас финансов, экономических возможностей нет. Вот я ссылался даже богатая Америка, даже нет конституционного суда. Там есть только Верховный суд, где-то 9. А у нас и Верховный суд, и Конституционный суд. И я сказал, надо иметь небольшое правительство, малочисленное. Надо экономить. И на этой почве у нас возникли недопонимания. И потом, опять они собрались, меня сказали, давай выдвигайся, мы хотим сделать тебя спикером собрания народа представителей. Все-таки он добивался путем референдума создать двухпалатный парламент. И меня хотели сделать спикером собрания народных представителей. Вот в Белом доме, в кабинете Акаева решили, все губернаторы, мэры. Потом они настояли, я согласился, раз он сам президент и коллеги. И в декабре 25-го я тоже баллотировался, зарегистрировался, а той же ночью меня он указом освободил и сразу, хотя по закону о выборах депутатов надо было только по завершению выборов, по итогам выборов. Да. А он меня сразу освободил, я ни с чем не остался. И очень препятствовали, я не хочу назвать именно уже покойных, известных людей, и Акаева тоже особо не хочу акцентировать на нем. Мне очень старались, помните, потом, как с Куловым они поступили, так и со мной в Ляйлякском районе хотели всячески препятствовать, не пропустить.
Но слава богу, там я сам алайский, а избирался в Лялякском округе. Я единственный, кто прошел из других округов. Все на своих землях. А народ Лялека меня поддержал. Я по сей день благодарен. И я выиграл выборы и избран депутатом. И потом вот мы там обычно заседали. Потом, видишь, так получилось, через 2 года меня Усубалиев и остальные депутаты выдвигали до спикера. И стал спикером, потом стал спикером. Вы стояли у истоков демократии Кыргызстана, когда она еще только формировалась. Вспомните, пожалуйста, какие тогда были требования к политикам, к людям, которые приходят в политику, в Джугурку Кенеш, в кабинет министров, в правительство. И всегда ли люди соответствовали этим критериям? Это крайне важный, очень нужный вопрос. К сожалению, испокон веков не всегда слова и дела совпадают. И не всегда закон, даже Конституция соблюдается. Особенно во время выборов. Многие обещают, хотят даже с неба чего-то достичь, с Луны. И вот сейчас тоже, может, в эти дни опять видим, идет выборы новых депутатов. Но порядочных, честных, справедливых людей бывает, к огромному сожалению, мало. Их вообще они редкие. Даже став во главу государства, таким честным и чистым, оказывается, очень мало людей. Ну, великий пример из 20 века, это Махатма Ганди. Он, видите, даже без одежды, почти голый, он поднимал свой народ, стоял во главе национально-освободительной борьбы. И когда они в 1997 году достигли независимости, он не хотел стать главой государства или правительства. А он своему соратнику уступил Джавахарлал-Неру. Вот пример. Или Нельсон Мандела в Африке. Он 27 лет боролся и мирным, и вооруженным путем против апартеида. Ну, наверное, вы знаете, когда в Южной Африке правило белое российское меньшинство. 27 лет провел в тюрьме, и после выхода он опять возглавил свой народ. Но все-таки и белые тоже немножко они смягчились. Когда Фредерик, их президент, пошел на компромисс, и на выборах он победил, но при этом он тех, кто его в тюрьме надзирал, кто не всегда может быть справедлив, он всех прошел. И на инаугурацию свою он пригласил тех людей. Вот человек. А у нас обещают много, а после того, как станешь или президентом, или или премьер-министром, к сожалению, люди часто меняются. Люди обычно меняют две вещи. Это власть и богатство. Слишком мало людей умеет перебороть эти вещи и оставаться нормальным человеком. На ваш взгляд, какие из решений, принятых Джугурку Кенешем тех времен, правительством, не до конца были оценены обществом? Пожалуй, вопрос заслуживает несколько иную плоскость. Закон Конституции в целом правильно, но реализация во многих случаях оставляет желать лучшего. И даже те, кто принял закон, они сами тоже участвуют в нарушении этих законов. Ну, скажем, у нас одна из бед Кыргызстана была именно приватизация.
По закону было все нормально. Там были предусмотрены все механизмы, даже гарантии. Но потом не по закону пошли, и узкая прослойка людей, родственники, они и землями, и общественным скотом они обзавелись, и предприятиями. Вот тут действительно была несправедливость. А надо было по закону справедливо она поступить и разделить государственное имущество. В итоге Расскажите, пожалуйста, каким вы были спикером? Потому что у нас как-то принято все-таки считать, что когда человек имеет власть, значит, он имеет и силу. Проявляли ли вы силу в отношении депутатов при принятии каких-то решений? Могли ли вы как-то надавить на них? я всегда старался понять депутата, поскольку спикер, төрага, он сам тоже депутат. То есть, Прежде всего, да, то есть себя нельзя отделять от депутатского корпуса. Твой статус в целом равнозначен. И поэтому не надо кичиться и не надо себя слишком высоко держать. А другое дело, сам пост крайне ответственный, ты же руководишь коллективом, депутатским корпусом сел, а там, ну, при мне тогда самые знаменитые люди Кыргызстана, самые авторитетные. Ну, хотя были и не такие, но в целом сама аудитория, сам корпус меня обязывал быть предельно внимательным к нему, уважительным. Я никогда свой голос не повышал, уважал любого депутата при даже различии их политических взглядов, мнений. Поэтому у нас были как пропрезидентские группы депутатов, так и оппозиция достаточно сильная. Всегда не ой, как, скажем, Мадмаров, Текебаев, Хадырбеков, Турсунбай Бакирулу и другие. Они были очень пристрастные политики были. Но я старался в равной мере им удовлетворять. И как также Аксакалам, Турдакан Усупалевич, Алсат Масалевич, Чингис Турахолович, из академиков Джамин Акмалевич был всегда активный, принципиальный. То есть я всегда старался учесть мнение каждого, но при этом не диктовать своей воли, не навязывать им свои взгляды. На то и парламент. Пусть парламент отражает весь народ. И тут я должен сказать, что сам народ тоже в какой-то мере виновен. Если парламент не так эффективно работает, не так богат депутатами яркими, сами избирали. Масалиев, Айтматов и многие замечательные. В наше время было очень бурно, очень дискуссий. В Рогайском, в принципиальных случаях я иногда его поддерживал. Захватили. А я всегда не приемлю такие вещи. Я за демократию, за открытость, за честность, но я никогда захваты, перекрытие дорог, это не одобряю и говорю, что это нельзя. Это вакханалия.
Вот мы сейчас подходим с вами уже к нынешнему зданию Джугурку-Кенеша. Какие здесь моменты для вас считаются особенными? Что связано? Вы имеете в виду нынешнее Да, состояние? нынешнее здание, нынешний Джугурку-Кенеш после его переезда. Ну, я думаю, Джугурку-Кенеш имеет достойное здание, подобающее. Я одобряю, так и надо относиться к парламенту. Только президент и парламент избираются народом. И, безусловно, их надо уважать. И здание тоже должно быть соответствующее. А другое дело, как работает, скажем, парламент, что он сделал. Весь депутатский корпус я никогда не осуждаю и не отчерняю. Поскольку я сам был депутатом, надо относиться к выборам народа по крайней мере с пониманием. Хотя я сожалею, что не только иногда, но и часто люди, избиратели выбирают не совсем нужных депутатов. Я имею в виду не их личность, а их уровень, культуру, образование. Особенно, когда они не всегда думают по государству. Структура Джугурку-Кенеша менялась с 1999 года несколько раз. Как вы оцениваете вот эти изменения? Усилили они парламент или наоборот ослабили, на ваш взгляд? Сама по себе структура никогда не будет иметь какое-то принципиальное значение. Главное это состав. Какой состав, какой корпус, настолько он образован, настолько он интеллектуально обеспечен. Вот, к сожалению, есть ряд депутатов достаточно компетентные, знающие, но большинство из них, мы же видим, даже по бумажке читают или по техническим средствам читает. А депутат сам по себе, по своему рождению, по своей природе, это должен быть говорящим человеком. Само слово парламент означает говорильня. То есть место, где обсуждается, где идет дебаты. К сожалению, у нас такой уровень сейчас несколько снизился. Хотелось бы, чтобы, может, этот парламент станет лучше. Но это, опять-таки, выбор народа, я не могу осуждать. А если говорить о модели парламента, какой вы считаете наиболее подходящий вариант для Кыргызстана? Или опять тут все дело в том, кто сидит в Джугурку-Кенеше? Есть разные модели, мы уже пробовали. Видите, когда-то было 350 депутатов при Союзе, это было слишком огромно. Я считаю, в первой конституции в 1993 году мы довольно точную цифру обозначили, чтобы депутатов было 115. Мы какое-то время даже при двухпалатной системе придерживались этого правила, но сейчас сократили их до 90. Я в последнее время, я раньше поддержал, тоже я даже писал, но время идет, народ у нас сейчас несколько вырос,
Когда-то нас было всего 3-3,5 миллиона, а сейчас 7,5 уже эти дни. И поэтому я думаю, было бы правильным вернуться к той первоначально обозначенной нашей Конституции норме 115, чтобы выразить разнообразие мнений. В последнее время Кыргызстан переживает очень сильные изменения. Где-то они положительные, где-то не все их оценивают, опять же, со знаком плюс. Что вы считаете важным? Какую оценку можете дать? Что вас радует, а что из новых происходящих тенденций вас, наоборот, тревожит? Нынешние усилия новой власти, которые уже 5 лет, почти ровно, да, они очень, двое друзей, как это принято, стараются энергично, решительно, да, делают дела. Безусловно, достижением, успехом лично президента Джапарова был возвращение хунтера нашему народу. Это действительно подвиг его. И далее мы все свидетели того, как идет большие стройки, жилищные, это госипотека. Это меня тоже радует. Меня, безусловно, радует 2 крупных международных проекта, я имею в виду строительство железной дороги Китая, Кыргызстан, Узбекистан, а также усилия по строительству Хамаратайской ГЭС-1. Это огромная стройка. Я прекрасно помню, как еще при Акаеве и Путине, Путин даже со своей командой энергетиков, газовиков приезжал к нам. Тогда еще они пытались за $1,5 миллиарда строить, но те слова остались на словах. Потом и даже Баки пытался, но повезло, что именно нынешняя власть и тот, и другой крупный проект реализует. Помимо того, на Истыкуле идут очень большие позитивные дела. В Джалалабаде я сам участвовал в этом году в юбилейных мероприятиях в Джалалабаде. Есть также новые стройки на районе Таласа, буквально на днях мы это видели. Вообще я иногда, как ашанин, тоже слежу. И там бываю вообще. Даже в Алайском районе, я там когда-то учился в Гульче, сейчас обрел статус города Гульче, раньше было районное село, и ипотека там начинается, и на районе, везде. Словом, я рад этим впечатляющим стараниям и успехам. Вместе с тем я всегда отношусь к истории и нынешнему положению вещей очень трезво, очень взвешенно. Я радуюсь тем успехам, я немножко иногда переживаю за то, что со свободой слова, с демократией, вообще свободой мысли иногда у нас перевернули наш рейтинг в мировом масштабе, даже в региональном в последнее время, насколько спал, меня как изначально человека пишущего, интеллектуала и первого министра печати информации, который разработал и провел через Джор Книж первый наш закон о печати и средств массовой информации, это тоже заставляет переживать. Поскольку в этом году были внесены некоторые изменения, может быть, необходимые, но не в полном формате. К тем успехам, о которых я говорю, я добавлю также нынешнюю решительную борьбу с коррупцией и организованной преступностью,
что касается Бориса Харуси, еще одно мое пожелание, это у вас, надо еще больше усилить, и нельзя делать исключение для кого-то. Нельзя быть избирательным. Надо ко всем относиться равной мере, согласно закону. У нас так принято считать, что студенты, они романтики, лишены немножко реальности. Вы каким были студентом? Кто вы были больше? Критик, наблюдатель, романтик? Я, пожалуй, никогда не был романтиком, поскольку жизнь у меня сложилась достаточно драматически. Отца я потерял 2 года, матери 3. Это много невзгод испытал на себе, поэтому учился в интернате в школе. Вот, пожалуй, это он мне интернат спасал, и интернат способствовал тому, чему я добился. Возвращаясь к университету, я хотел бы не столько светлые стороны рассказать. Ну, для меня никогда не забывается 2 истории, связанные с нашим университетом. Хотя, видите, я учился на отлично, был стипендиатом. На 3-м курсе я написал очень большую статью о контрастах киргизского романа, где я спорил с ведущими критиками, в том числе своим деканом. Вот мой факультет рядом. Я его тоже критиковал, он держал на меня зло. Когда я считаю, что мне университет не очень глубоко обучает, как предметы киргизские, так даже зарубежную литературу, даже русскую литературу, они поверхностно нам преподавали. Я несколько раз был недоволен, открыто говорил преподавателям, и потом я решил оставить университет и учиться в Московском литературном институте имени Горького при Союзе писателей СССР. Слава Богу, меня поддержал первый секретарь Союза писателей Аскаров тогда. И я туда перевелся, в Москву, у меня ректор, другие литинститута. Ну, предварительно они, безусловно, читали мои вещи, потом устроили устный экзамен. Ну, я, видимо, понравился им. Издали приказ. Но оказалось, что там стипендии не платят. И как вы жили? И вот тут и проблема. А я здесь получил 100 рублей как преподаватель. Повышенно. А из родственных, они тоже бедные, ну, скажем так. Я вообще часто получу гонорары за свою публикацию. И этот источник был перекрыт, поэтому я неделю держался в Москве, потом посоветовался с другими. Хотя многие меня еще тогда отговаривали, вот я же денег нет, чтобы, но я как настойчиво, настырно поступил. Но жизнь оказалась сложнее. Я вынужден вернуться сюда. И знаешь, тот мой декан, он говорит, что для тебя университет проходной двор, что ли? Нет, мы не будем тебя обратно. Хотя я был стипендиатом, секретарем комсомола. Потом я зашел к 2 проректорам, как раз они сидели здесь по учебной работе и по научной. Они тоже меня недолюбливали, говорят, что мы не можем тебя принять обратно. Оказывается, с деканом они земляки, они переговорились. И мне пришлось ректор зайти, Табуш Алиев. Он
никогда я не забываю. Он, услышав всю эту историю, он злился очень, и отругал их, и он сразу своим приказом зачислил обратно. Справедливость, да, восторжествовала. И даже когда я окончил с отличием факультет, меня мой родной филфак не хотел брать на работу преподавателем. Меня философы за меня очень выступали. И по диамату, по исмату, и по социологии. Я не хотел. Ну, потом, я же говорю, меня все-таки забрали в комсомол, но я там через полгода уехал в Москву, чтобы углубить свои знания, свои познания. Вообще я хотел перейти в второй университет. Уже в Москве, это знаменитый город, столица мира. Я, честно говоря, за 5 лет там я заново изучил всю мировую литературу, и свою родную, и русскую. И затем я тогда еще молодой, переосмыслил историю кыргызской литературы. Раньше, Екатерина, когда мы учились здесь, нам запрещали изучить творчество дореволюционных акынов, считая реакционерами, муллами. И первых основателей кыргызской литературы, Тынстанова, Кокенов, там, Садык Карачев. Я за эти 5 лет рыша архивах все эти старые газеты, журналы, изданные на арабской графике, потом на латынь, я все перевел на русский язык и писал свою диссертацию на русском языке. Хотя я сам родом из Алайского района. Когда вас позвали работать в комсомол, почему вы согласились? С какой целью вы пошли? Я в душе не хотел. Я уже даже после 3-го курса, я был секретарем факультета, я передал другому, решил вообще посвятить себя литературе и науке. А когда вот по завершению учебы меня пригласили в комсомол, они знали меня, что я активист, я писал как на кыргызском, так и на русском языке разные справки, отчеты. И они настояли, сославшись на Компартию. Сказали, что там тебя нам поручили взять на работу в комсомол. Я вынужден был. Ну, время было такое. Но через полгода я, ухищряясь, все-таки добился того, чтобы поехать в Москву. Но это был полезный период жизни ваш? Чему вы научились в это время? Я в комсомоле нет. Я все время, даже утром, ночью, даже по воскресеньям сидел в кабинете, читал науку. А когда именно вы почувствовали, что хотите стать частью большого интеллектуального процесса, который происходит в стране? Когда я уже поступил в филфак сюда, я сначала просто хотел отлично учиться, но уже по окончанию 1-го курса, летом, во время летних каникул, вдруг у меня было озарение, лучше пишу уже литературно-критические статьи и хочу заняться наукой, поэтому я днем ночью побывал в библиотеке, и начиная со 2-го курса я часто печатался, и в 3-м году был очень известен, и наш ректор, покойный Тавыш Алиев, он был очень требовательный, но он, видимо, все-таки он всегда ценил людей. Он меня однажды пригласил. Я тогда докторскую диссертацию, будучи студентом, раскритиковал пух и прах на нее. И он вызывал меня, он гордился, что его студентом. Словом, именно в 14 году я уже был увлечен именно интеллектуальным трудом. Одной из причин того, почему я интересовался разными науками, дисциплинами, для меня был образцом труда 2 академиков. Во-первых, был Конрад, историк, он специалист по Китаю, он синолог. И как раз я в 14 годы
купил его книгу «Запад и Восток», где он сравнивает западную и восточную цивилизацию, включая литературу, историю, даже военное дело, военное искусство. А второй, Жирмунский, он германист, а у него книга, наоборот, «Восток и Запад». А он в контексте фольклора, литературы изучает это. А потом меня очень заставил полюбить философ и филолог Лосев. Он великолепный был знаток античной истории, философии и мифологии. И он, знаете, я был удивлен, как люди сумеют. Он сам написал 6 томов истории античной эстетики. Даже о Платоне 1 том, Аристотеля 1 том, а других. И заключил свою серию книгой «Эстетика Возрождения». То есть всю западную цивилизацию он подытожил. И был еще один болгарин, он был президентом Академии наук Болгарии. Он писал труды по 13-14 наукам, включая математику, астрономию, не говоря о литературе, истории, философии. Я именно в студентские годы, видите, как молодость, приобрел их книги. Знаю, что с этим университетом у вас связан очень особый момент. Практически отсюда начиналась ваша семейная жизнь. Можете об этом рассказать? Да, с удовольствием. Во время экзамена познакомился с своей будущей супругой. Она Добрый тоже день. была абитуриентка, мы рядом. Представьте Есть. вашу супругу, пожалуйста, Бурул, красивую. Бурул. Она биолог. Мы часто здесь встречались, начиная с остановки возле горосполкома. Я провожал ее обычно всегда на учебу. Вот. И почти 50 лет живем вместе. Очень рад, что есть дети, уже внуки. Так что она Бурул, молодец. Расскажите, пожалуйста, что вас привлекло в молодом джигите? Такой скромный и такой худощавый парень был. Да. Ну, он вежливо так обращался. Вот так и, наверное, так понравилось. Филологи обычно такие творческие, утонченные, стихи читают. Как ваши проходили знакомства, встречи? Когда мы сидели, вот несколько абитуриентов в комнате, и он заходил туда, начал спрашивать, вопросы задавать, говорит по-киргизски это медведь, как это, ну, как медведь по-киргизски. А я даже внимания не обратила. Я читала книгу, потом смотрю, ну что за этот абитуриент спрашивает медведь по-киргизски, как. Я смотрю, а оказывается, он шутит. Просто так, ну как это, девочкам задают такой вопрос. Я говорю, а он, я думаю, он знает, просто, ну, девочкам так проверяет, я говорю, так, вот так и мы познакомились. Потом второй раз я видела, приходит, говорит, у тебя есть ручки? Дай мне ручки, я зайду завтра экзамен. Ну, просто хотел, наверное, а я дал ему ручку, и так, и, ну, потом, и вот так, и в библиотеках я встречалась иногда. В основном в библиотеках было, сидели в Чернышевках. Тогда и так и пошла. Да, я пошла туда читать, готовился экзамен, и он, и оттуда, и у нас. И теперь у нас 50 лет вместе.
Господин Эркибаевич, вы 5 лет руководили Академией наук Кыргызстана. Что в этот период, на ваш взгляд, было самым сложным? Управление людьми, какие-то процессы, может быть, реформы? В 2012 году тогдашний президент Алмаз Атамбаев меня предлагал различные должности, в том числе быть послом за рубежом. Но я ему сказал, что нет, я не хочу, я хочу пока молод работать здесь, на своей родине. И в конце концов он согласился, и мне предлагали быть президентом Академии. Хотя до этого и Бакиев, и Отунбаева тоже предлагали, но я всегда считал, что если кто-то работает, или достойно работать, не надо мешать, зачем развивать на другую должность. Я уважаю людей. А когда уже Атамбаев предлагал, уже истекал срок бывшего президента, стал сначала исполнять обязанности президента, а через некоторое время академики единогласно избирали. Это крайне редко бывает. За всю историю академии я, наверное, первый президент, который получил так единогласный академик. Ну, обычно бывают претенденты или... А тут все сразу. Да, сразу. 100% за вас. И я, как уже непосредственно хочу ответить на ваш вопрос, у меня особой сложности не было здесь, поскольку я раньше знал кухню и коллектив знал. Другое дело, академия за время суверенитета, особенно в первое время, оказалась в очень тяжелом финансовом и материально-техническом положении. Не было тех ранее выделяемых средств, приборов. И, к сожалению, Атамбаев через 2-3 года начал кампанию по ликвидации академии по образцу Казахстана. Нурсултан Абишевич тогда ликвидировал академию, лишил ее финансирования и сделал там общественной организацией. А Атамбаев тоже хотел по этому пути идти, и я публично выступил против. Я сказал, это не дело президента республики, он не должен вмешиваться в научные дела, поскольку академия имеет автономный статус. Кстати, первый закон о Национальной академии наук был принят при мне, когда я был председателем законодательного собрания. И тот закон долгие годы смог сохранить академию, поскольку там прописано, что имеет автономный характер, никто не должен вмешиваться. И главное, имущество не подлежит приватизации. Видишь? Поэтому все сохранили. А еще при Бакиеве хотели бы отобрать все это здание. А он Атамбаев тоже преследовал такую цель. Но, слава Богу, при активной поддержке других ученых я выступил против, и мы сохранили. Почему я ушел? Он пошел идти по пути законодательных изменений, он начал урезать какие-то полномочия, статусные вещи академии. И я в знак отказа сказал, договорившись с ними, с его правительством, тогда премьер-министр был Сооронбай Ашарипович Жээнбеков, я сказал, ладно, давайте я ухожу, но пусть академия остается. И я ушел, хотя весь коллектив академии вступал в мою поддержку. Мой долг всегда уважительно относиться к академии, к науке, вообще к культуре и образованию. И поэтому для меня Академия наук одна из святынь для нашей страны. Скажите, на ваш взгляд, вот у нас Кыргызстан считается маленькой страной, и вот эти мнения о том, что Академия наук, она не нужна, ее надо ликвидировать, они время от времени все равно возникают, всплывают обратно. На ваш взгляд, можно ли в условиях нашей страны развивать полноценно науку без Академии наук? Такие мнения мне давно известны, но ни в одной стране бывшего социального лагеря не ликвидировали академию. Даже
менее, я имею в виду по объему, по территории страны, такие как Прибалтийские. Все сохранили, и Польша, и большинство стран, потому что если нет какой-либо организации, которая призвана заняться научной деятельностью, полноценной науки не будет. А другое дело, на Западе, там в университетах сосредоточено это дело, но при мощной поддержке как частных, так и государств. Поэтому даже вот Финляндия, вот Швеция, вот Южная Корея, они выделяют 3-4% на развитие науки. А у нас даже нулевые проценты. И поэтому ваш вопрос правомерен. Я всегда выступал и сейчас, чтобы государство полноценно финансировало. Но из-за экономических трудностей раньше это не удавалось. Сейчас нынешний президент и правительство уже больше внимания стали уделять. И как раз ремонт в прошлом году сделали как раз по поручению президента, управлением делами президента. Поэтому сейчас приличный вид, хотя и раньше тоже был неплохо внешне. А вот в каких научных направлениях наша страна может стать, скажем так, генератором идей? Надо всегда исходить из своих материальных ресурсов. Наша страна горная страна, и у нас, слава богу, достаточно воды, я имею в виду водные ресурсы, и у нас немало минеральных ресурсов, в том числе, почти все есть, кроме нефти и газа. В этом смысле Бог нашу страну не обделил с богатствами, и надо науке, научным людям исходить из объективных потребностей и ресурсов нашей страны. То есть надо заняться сельским хозяйством, и горным делом, и водными ресурсами. И в этом плане немало делается. А что касается истории, культуры, общественной мысли, права, то любое государство тоже отдает значение своему культурному наследию, поэтому все соответствия институты имеются в Академии наук. То есть культурный код сохранения должен быть, иначе крайне важен, да? Крайне важен. Это код нации, код народа, это символ государства. И здесь основу должна составлять Академия наук? Безусловно, и она должна генерировать новые идеи, новые инициативы при, безусловно, соответствующей материально-технической поддержке государства. А у самых ученых этих ресурсов нет, поэтому как государство, так и по мере развития бизнеса, часто предприятия, вот они тоже должны разделить вот такую нашу общую заботу. Давайте вы нам теперь покажете аллею, которая возникла благодаря вашей идее. Ну вот бюст академика Адышева, он один из первых кыргызских ученых, технарей, так называемых, геолог. Он стоял у истока Академии наук, когда она была образована в 1954 году. Бюст академика Ахунбаева, знаменитого хирурга, который первым из хирургов среднего сделал операцию на сердце. И он был первым президентом нашей Национальной академии наук, когда она была образована в 1954 году. А это бюст академика Каракеева, который после Ахунбаева возглавил Академию наук в течение 17 лет. Он такой долгожитель. И в буквальном смысле он жил до 100 лет. А это бюст
академика Скравина, он еще в годы Великой Отечественной войны, точнее в 1943 году, стал председателем киргизского филиала Академии наук СССР. Ну, знаменитый гельминтолог, ее именем назван наш сельскохозяйственный университет. Там тоже есть памятник. Мы, кыргызстанцы, отдаем дань уважения этому выдающемуся ученому. Он с нашей стороны связан именно. Скажите, это действительно, что было построено, все это сделано силами сотрудников Академии наук, что личные деньги вкладывали? Нет, эти памятники я добивался выделения из правительства. Тогда был премьер-министром Кентер Сатвалдиев, 1,5 миллиона сумма. А вот там памятник Чингис Туракуловича, который сидит, это мы, группа ученых и его сторонников, собрали свои личные средства. Ну, каждый из нас по 20 тысяч сомов и установили памятник. Он раньше здесь стоял, потом его сюда перевели. Ну, очень задумчивый. Я думаю, он на месте, поскольку он тоже был академиком, очень много выступал здесь на собраниях. И когда при Бакиеве была первая попытка по ликвидации академии, он тоже выступал против. Добрый день. Ой, день добрый, Здравствуйте, можно к вам? Екатерина. Конечно, мы ждем. Очень приятно Как? у вас оказаться. Ну, заходи давай. Спасибо. Ну, наверное, вы помните, это моя супруга перед Да, мы уже университетом. знакомились. Мы с ней уже почти 50 лет живем вместе. В единой семье, как говорится. Крепкой У нас, семьей. да, а у нас 3 детей. Старшая у нас дочь, вот с ее детьми. У нее 5 детей, у нас внуков. И есть 2 сына, старший и младший. Старший сын работает в МИДе, он китаевед. Вот его дети, видите, он похож как на кыргыза, так и на китайца. У нас снага китаянка из Пекина. Интернациональный брак. Да. А сверху дети моего младшего сына. Вот это 2, Аскара. Он работает в посольстве Великобритании. Он, в отличие от старшего, он увлечен Европой и владеет английским. Вы начали публиковаться очень рано, еще в 70-х годах, на самом их старте. И сразу ли вы осознавали значение и силу слова? Я еще в школе очень много читал, как газеты, так и книги. Хотя я рос исключительно в кыргызском воеле, где не было русских. Хотя потом, когда я учился в интернате в Алае, там впервые я общался с русскими, там была погранзастава. И учительницы были некоторые русские и украинки. Я по сей день прекрасно помню их. Поэтому
я вообще к слову был приобщен с детства. Говорят, что мой отец был акан-импровизатор. Он как в нашей долине Чумлаи, потом он в Джиргатале, соседнем районе Таджикистана, и в Кадамджарском районе, это Ферган Салина, бывал, оказывается, пел, но эти я, к великому сожалению, только один его образ остался у меня в памяти. Мама даже говорят, что у меня от отца, видимо, генетика. Да, это любовь к слову, увлечение словом. Еще в школе я начал первые свои вещи письменные, печатался как в районных, так и в республиканских газетах, ну, на кыргызском языке, безусловно. А когда уже поступил в университет, я, начиная со 2-го курса, начал литературно-критическую деятельность в газетах, потом в журналах, и даже успел печататься в московском журнале «Литературное обозрение». Словом, любовь к слову, к литературе у меня с детства. Хотя, как я уже говорил вчера, наверное, помимо литературы я очень увлекался историей, психологией, философией, этикой и эстетикой. Я еще в студенческие годы подписался на сочинение классиков, не только художественно, но и от психологической литературы. Тогда знаменитый психолог Выгодский, классик психологии 20 века. А по сей день я по этим отраслям знаний интересуюсь и в своих работах привлекаю эту литературу. И когда мне было 72 года назад, я выпустил 8 книг, как бы подытоживая свою писательскую и научную деятельность. Они посвящены различным отраслям. 2 тома по киргизской литературе на кыргызском языке, 1 том на русском языке о кыргызской литературе. Затем у меня еще 2 тома посвящены политике, тому, что у нас произошло за годы независимости, куда вошли мои работы, начиная с труда Кунусубалича, Сатмасалича и кончая последними 2 Джапаровыми, Садыром и Акылбеком Джапаровым. Поскольку я был непосредственным свидетелем и участником этих событий, помимо того, я выпустил книгу как раз по искусству и истории тоже. В последнее время я работаю над книгой «Мировая история Кыргыза» в цивилизационном аспекте. Часть работы уже опубликована в моих книгах, остальная часть как раз изучается и пишется в настоящее время. Это мое единственное желание, чтобы завершить вот эту книгу, посвященную истории. Я рассматриваю наши истории, нынешнее состояние и будущее, хотел бы в контексте мировой истории. Как мы, кыргызы, развивались на фоне истории, соприкасаясь, взаимодействуя с другими народами, чем мы отличаемся от них и где есть у нас общности. Вот, то есть книга носит философский, социологический и исторический, и отчасти культурологический характер. Вот, единственное желание, чтобы я успел завершить, поскольку и возраст уже у меня достаточно солидный, 72 года сейчас. Но и со здоровьем иногда, безусловно, как и любого человека, бывает проблема. Поэтому я очень хотел завершить эту книгу.
Как вы относитесь к современной кыргызской литературе? Выполняет ли она возложенные на нее задачи воспитывать читателя, прививать ему ценности, сохранять эти ценности, сохранять культурный код? Безусловно, есть, поэтому моя книга так и называется «Барбол отдает здравствуй, литература». Далее. То есть оптимистичное название у меня, хотя я там пишу о многих недостатках и достаточно критически еще об отдельных авторах. К сожалению, сейчас слишком увлекаются историей, особенно устными рассказами. Санджира — это так называемые родословные. Это надо признать. Надо все-таки писать очень серьезно, очень обдуманно, продуманно и глубоко анализировать как истории, так и нынешнее наше положение. Вот я там отмечаю, что, к сожалению, из-за большей увлеченности историей и родословием мы не совсем глубоко анализируем нынешнее положение вещей в Кыргызстане, особенно тот тяжелый переход, еще продолжающийся от одного состояния к другому, то есть от советского менталитета к демократическому и рыночному. Ну, не только мы, но и многие народы прошли через это. Тут нужна выдержка, спокойствие. Но не всегда получается, не только у писателей, поэтов, но и у политиков. Они ударяются из одной крайности в другую, чего надо бы избежать. Но, коли вы задали конкретный вопрос, я хочу отметить, что после кончины наших аксакалов, великих и выдающихся писателей, и сейчас есть немало талантливых, весьма талантливых поэтов и писателей, например, Султан Раев и он вчера стал госсекретарем, это Кучиев Аслан. Они очень довольно толковые романы написали. Они пишут в основном в философском ключе, что мне очень нравится. И среди поэтов, вот мой однокурсник Ахмар Рыскулов, кстати, из Кемина, он тоже один из воспитателей Алла Токумбаева. Он плодотворно работает, но, к сожалению, его книги из-за финансовых проблем не всегда издаются. Вот Шкалибек Дюшеева — отменный поэт, настоящий поэт, и он написал даже свою биографию, трилогию, очень хорошим языком, сознанием жизни, его проблем. И есть и более молодые поэты, Өмірбек Тилебаев, Ходжагелді Култеген, Жетігер Салаев, Атантай Ахпаров. Из женщин, вот Фатима Абдалова, прекрасная поэтесса, она очень глубокая, пишет именно в философском и психологическом ключе. Я пишу о том, что есть и совершенно новые молодые поэты, Алтынбек Исмаилов, Бердібек Жамылтычиев и Махсат Чангазиев, им где-то около 40. Но, к сожалению, я не смог найти книги еще более молодых, я имею в виду поколения Z, как сейчас нынче говорят. Но они печатаются в газетах, но поскольку нет в виде книги этих произведений, ну, трудно уловить и осмыслить их. Но я, тем не менее, убежден, что наша литература развивается, она жива и будет жить благодаря вот этим новым талантам. Очень многие сейчас занимаются литературой. К сожалению, я о чем тоже пишу откровенно, некоторые люди денежные тоже начали проявить интерес к литературе, пишут, но главным образом очень поверхностные вещи.
если не халтуру. Если говорить в целом о кыргызской литературе, то в чем ее суть, в чем ее сердце и изюминка? Ну, я уже констатировал, что кыргызская нынешняя литература жива. Благодаря чему? Я думаю, она связана с жизнью народа нашего, со всеми ее светлыми сторонами, так и проблемами, драмами. Хотя, как я уже отметил, именно в плане осмысления нынешней жизни с ее огромными трудностями и проблемами не всегда в достаточной мере владеют многие писатели, поэты. Они все равно владеют словом кыргызским, поскольку это наша история, это наш опыт эстетический, но осмыслить современный сложный мир со всеми его технологиями и геополитикой своей, экономическими кризисами и главным образом из-за миграции вот этой глубины и широты порой не хватает. А соль и сердце все-таки в том, что она связана, как я уже отметил, с жизнью народа, со всеми ее перипетиями и надеждами. Прожили со своей супругой 50 лет практически, да, уже. Для современного времени это большая редкость. Вот хочется узнать, в чем секрет семейного счастья, а самое главное, как сохранить семью, что важно. Любовь должна быть, уважение должно быть или что-то другое? Да уже с последними словами уже выразили суд. Я подтверждаю, что для столь богатой и длительной совместной жизни нужно, я думаю, две вещи. Во-первых, взаимная любовь, искреннее отношение к другу. Хотя в жизни всякое бывает, иногда я горячий, или она, но бывает, без этого нельзя. И во-вторых, дети цементируют. И сейчас, тем более внуки, да, вот эти два фактора, я считаю, самое главное для счастливой семьи. В 2014 году вы стали председателем своего рода. Почему вы согласились на это и какую ответственность это решение на вас возложило? Это случилось после того, как Бакиев сбежал из одного рода. Наш род называется Тейт. Это один из древнейших племен нашего народа. Еще в Банасе говорится о Тейтах. Но тогда ко мне обратились мои соплеменники, что они остались без аксакала. Ну, раз Бакиев оказался таким недостойным, они просили меня быть главой этого рода. Я согласился по одной главной причине. У кыргызов всегда
род, племя высоко ценится. Каждый из нас знает свою родословную. И я из уважения к традиции, к нашему историческому опыту согласился. Хотя я сразу говорю, я не хотел бы это превратить в политику. Будем держать сугубо родственные племенные связи, но не будем вовлекаться в политику на этой почве. Я это 4-5 лет возглавил, потом передал более молодому. Я везде, где я работаю, обычно вступаю на дорогу и передаю эстафету молодому. Если бы ваша жизнь была книгой, то, как вы думаете, какое бы название больше всего оглавление для нее подошло? Я думаю, я уже обозначил эту тему названием своей книги «Татал тагдыр таза жол». То есть сложная или трудная судьба и чистый или честный путь. Спасибо еще раз вам, Владимир Николаевич, за участие в нашей передаче. Мы желаем вам успехов. Как ранее говорил, вы очень много оставили в истории Кыргызстана тех моментов, которые не забудутся. И я уверен и убежден, что те проделанные дела и то, что было вовремя решено с вашей стороны для страны, она принесла только пользу для нашей страны. Спасибо. Я уже говорил, для меня это необычно, даже несколько неловко, я честно говоря, потому что обычно выручаете нашим соотечественникам. Хочу добавить еще лишь одну вещь к тому, что я говорил относительно Таджикистана, Узбекистана, Казахстан рядом. У меня много друзей. Я был благодаря, во-первых, научной деятельности, во-вторых, политической. Я общался с первым лицом многих стран. Я особенно были у меня хорошие отношения к Каримову, Назарбаев и Токаев тоже встречался. Он подарил мне тогда свою книгу. И помимо того, касаясь вашей передачи, хочу добавить, я был во многих странах благодаря визитам нашим парламентским, но при этом я не совсем одобряю наших политических деятелей и депутатов, которые слишком часто посещают. Я, например, старался очень минимально, чтобы не злоупотреблять Рабочий визит. Да, это рабочий визит, и не злоупотреблять народными деньгами, бюджетом. Да. И поэтому я исключительно в год 1 или 2 раза. Да. Я хотел, чтобы и нынешние наши политики в первую очередь думали о сбережении нашего бюджета, а не злоупотребляли. Вот это как бы мой старческий, вернее, старший, как совет молодым политикам и депутатам, и госслужащим тоже. И в этом плане сейчас правильно поступает, когда они сейчас сокращают зарубежные командировки. Вот буквально свежий пример. Вчера освободили директора института кардиологии. Да. Он ежегодно, оказывается, посещает 2 раза зарубежные страны. Где-то он в 45 странах. Хотя он всего лишь 2-й год, кажется, был директором. Да. Он нельзя злоупотреблять. Надо в первую очередь работать на родине и ради своих соотечественников. Спасибо. Рахмат. Спасибо, Рахмат. Удачи вам. Рахмат.
История страны – это история ее людей, которые умеют слышать время и отвечать на него своими действиями, своими словами. И Абдыганы Эркибаев – это именно тот человек, который учит нас мыслить, который учит нас быть верными своей родине и помнить о своих корнях.